Бруней – небольшая, но невероятно богатая страна, расположенная на острове Борнео, прямо между Малайзией и Индонезией. Государство славится огромными запасами нефти и природного газа, которые обеспечивают высокий уровень жизни населения. В каждой семье есть хотя бы по одному автомобилю, а литр бензина обходится дешевле воды. Здесь нет подоходного налога, гражданам предоставляются бесплатное здравоохранение и образование, а в некоторых случаях образование за границей и даже жилье. Бруней – это страна с абсолютной монархией, где султан играет ключевую роль в управлении. Столица Брунея имеет еле произносимое название – Бандар-Сери-Бегаван. Именно сюда мы отправились на 2 дня. Рассказываю, нужно ли ехать в Бруней, что здесь посмотреть и важные моменты для планирования поездки. Основные туристические достопримечательности расположены в центре города, но их, к сожалению, совсем немного. Начать знакомство можно с посещения городского парка. Самое главное, что здесь можно увидеть, это баобабы, что является большой редкостью для стран Юго-Восточной Азии. Это древние деревья, отличающиеся массивной формой и способностью накапливать воду, а возраст баобабов может достигать до нескольких тысяч лет. Здесь же в парке находится Королевская арка, возведенная в честь юбилея правления действующего султана Хасанала Былкиаха, одного из самых богатых и долгоправящих монархов в мире. Арка символизирует мощь и величие королевской семьи Брунея и является важным архитектурным элементом столицы. И, конечно же, это одно из самых популярных мест для фото среди туристов. Сразу за аркой можно увидеть очертания мечети Омара Али Сайфуддина. Снаружи внимание привлекает центральный купол, покрытый целиком настоящим золотом. Внутренний интерьер можно посмотреть с центрального входа, на специально огороженной территории для туристов. Здесь нам провели мини-экскурсию и угостили прохладной водой, что было очень кстати, ведь на улице стояла 30-градусная жара. Архитектура мечети объединяет традиционные исламские и итальянские элементы. Мрамор был привезен из Италии, а хрустальные люстры – из Англии. В Брунее официально зарегистрировано 110 мечетей, 6 христианских церквей, 3 китайских храма и 1 индуистский храм. Если пройти 10 минут пешком по центральной улице, то можно выйти как раз на один из 3 даосских храмов. Сюда любопытно заглянуть на контрасте с мечетью. Завершить прогулку можно на набережной, где периодически встречаются предупреждающие таблички о возможной опасности встретить крокодилов. Но не стоит бояться, крокодилов оказалось не так легко встретить. Ради этого мы даже взяли прогулку на лодке по мангровым зарослям. О речном круизе легко можно договориться здесь же на набережной, с одним из местных лодочников. Главное, не забывайте торговаться. Круиз по реке открыл Бруней совершенно с другой стороны. Здесь можно соприкоснуться с живой природой и встретить ее обитателей. Сами мангровые леса уже впечатляют. Их сложная корневая система защищает берега от эрозии и служит домом для множества рыб, ракообразных и птиц. Также здесь можно встретить редких обезьян-носачей, приматов с характерным длинным носом, которые живут только на острове Борнео. Они часто перемещаются по деревьям вдоль берегов реки, и наблюдать за ними – одно из главных впечатлений круиза. В предыдущем выпуске я подробно рассказала про носачей. Мы с ними познакомились на малайзийской части острова Борнео и посмотрели на них на расстоянии вытянутой руки. Но здесь особый интерес вызывает осознание того, что это не заповедник, а подлинная дикая природа. Проплыв еще немного, мы наконец находим крокодилов. Зачастую они прячутся, и едва удается застать над водой их макушку. Но нам все же повезло увидеть пару крупных особей вблизи. Несмотря на то, что крокодилы почти неуловимы взгляду, наш гид периодически махал рукой, мол, смотрите сюда или смотрите туда, там крокодил. В итоге ты понимаешь, что плаваешь по реке прямо среди крокодилов. И, возможно, очередной проплывает в паре метрах от лодки прямо сейчас. Непередаваемое, конечно, впечатление. Очень увлекательно и даже щекотливо для нервов.
На обратном пути проплываем мимо деревни на воде. Это традиционные поселения местных жителей, которые живут в домах на сваях, полностью адаптировавшись к жизни на воде. Здесь есть своя школа, больница, магазины и даже пожарная часть. Мы такие деревни уже посмотрели в Камбодже и Мьянме, поэтому заходить внутрь не стали. Но если интересно, гид заведет вас в один из домов местных жителей, покажет, как все устроено и даст время прогуляться в округе. Но это стоит обсудить заранее. Если во время экскурсии вы откажетесь от посещения деревни, при желании вы все равно можете туда сходить самостоятельно, погулять между домов и, возможно, пообщаться с кем-то из местных жителей. Султанат Бруней – очень маленькое и необычное государство со своей особой атмосферой. Кажется, это место рай для интровертов. Здесь много ограничений, включая ограничения на потребление алкоголя. Нет ярких туристических локаций и увеселительных шумных заведений. Но здесь очень спокойно, чисто, тихо и вкусно пахнет. Я слабо представляю ситуацию, чтобы кто-то целенаправленно отправился сюда в отпуск. Но Бруней отлично вписывается в два варианта маршрута. Первый вариант – это транзитная виза в Сингапур, по правилам посещения которой требуется третья страна. В таком случае можно объединить посещение Малайзии, Сингапура и Брунея. Второй вариант – это визаран для получения дополнительных 30 дней пребывания в Малайзии. Именно так мы и поступили. В Брунее есть международный аэропорт, но цена билетов довольно кусачая. Так что остается вариант приплыть сюда на пароме. Для этого нужно добраться до острова Лабуан в Малайзии и уже оттуда сесть на паром. На Лабуане есть две пристани рядом, и у каждой свое паромное расписание. Чтобы не запутаться, нужно идти в здание побольше. Билеты можно купить на паромной станции или онлайн. Ссылку на сайт оставлю в описании под этим видео. Посадка начинается за 30 минут до отправления. Раньше этого времени в зал ожидания не пускают, поэтому большого смысла проезжать сильно заранее нет. Но если так сложилось, рядом есть магазинчики и кресла для сидения на открытом воздухе. Лабуан, кстати, имеет особый статус федеральной территории. Он известен как офшорный финансовый центр и зона свободной торговли. Местные дьюти-фри магазины предлагают товары по сниженным ценам, так что здесь довольно выгодно закупаться. Паром был полупустой, и дорога до Брунея заняла около часа. Прибывает паром не в столицу Брунея, а в небольшой портовый район под названием Сираса, расположенный в 30 километрах от столицы. На паромной станции довольно пусто, нет магазинов и Wi-Fi. Есть обменник, но не стоит на него рассчитывать. Во время нашего визита в апреле 2024 года он не работал. И судя по отзывам в интернете, он уже давно не работает. Так что обязательно подумайте заранее о валюте. Нужны либо брунейские доллары, либо сингапурские. Они принимаются в Брунее наравне. Как я уже говорила в начале видео, в каждой семье есть хотя бы по одному автомобилю, поэтому общественный транспорт здесь очень слабо развит. После прибытия все пассажиры с нашего парома быстренько вызвали такси или сели в свои машины и разъехались. А мы были без местного интернета и местной валюты, так как рассчитывали на обменник, который оказался закрытым. С поездки в Сингапур у нас оставалось порядка $50, которые мы потратили на покупку обратных билетов на паром. Местные работники подсказали, что в 10 минутах ходьбы есть автобусная остановка до города, но выглядело это не очень привлекательно, так как вокруг полупустой паромной станции была стройка, заборы и уличные собаки. Что ж, пришлось идти. Инструкция работников была такая: прямо налево, направо. Но не дойдя до остановки, автобус сам проехал мимо нас, посигналил и забрал на борт. Проезд обошелся в $2 с человека. Доехав до города, мы все еще пытались найти обменник. Но, как позже выяснилось, наш день приезда в пятницу оказался днем главной пятничной молитвы. В этот день большинство магазинов, офисов и государственных учреждений закрываются с 12 до 14, чтобы люди могли посетить мечети. Это время священно для всех мусульман. Обратно до паромной станции можно также доехать на автобусе. Он отправляется из центра города каждый час, начиная с 8 утра. Но мы уже воспользовались такси через приложение Dart. Оно плохо работает и не всегда показывает актуальное местоположение водителя, но другого приложения нет. Если назначился водитель, лучше списаться с ним по WhatsApp или позвонить, чтобы убедиться, что он точно едет. Отдельно нужно доплачивать за чемоданы. Их количество нужно указать в самом приложении на этапе оформления поездки.
В заключение хочется сказать, что Бруней приятно удивил. Я думала, что это будет техническая поездка, обновить штампы и обратно. А оказалось, это очень необычная страна с крайне открытыми к общению и доброжелательными людьми. В Брунее гораздо больше интересных локаций, кроме тех, что нам удалось посетить. Но в основном о них знают только местные жители. Туристическая инфраструктура довольно слабо развита. А может быть, оно и к лучшему. Сами брунейцы отдыхают на островах соседней Малайзии, а домашнее богатство стараются сохранить в первозданном виде.